Всем привет, ребята, с вами как всегда я, Антон 46К2, и сегодня мы будем играть в Мити. Маска рыбака. Знаете, откуда есть этот рыбак? Из этой игры, а эта игра еще топ-1 бесплатных игр. Эй! Серьезно? Давайте заюзаем. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенный. Я в эту игру впервые играю, но в каждых играх я знаю, как играть. Я с самого рождения умею играть. Ну, понятно. Но это не... Я поворачиваю пальцем, ничего не поворачиваю. Тяжело. Пёсень. Какого черта? Сделаю вид, что ничего не произошло. Мне интересно кое-что. Он меня здесь вообще найдет. В смысле это? Попался! В смысле работало же? Да, я не впервые играю в эту игру. Да. Ай, блин. Что-то здесь не так, точно. Не, ну реклама просто вообще Ключ отобрал, молодец, спасибо. Я все, здоров. Все, заеб. Все зажило. К этой псине теперь нельзя подходить. Ну ты псинка. Сейчас. Ну что вы все? Вы что-то ставите, это не такой. Ага! Сделаю вид, что ничего не произошло. Но он меня здесь не подходит. Ну все, нормально. Главное не открыть дверь. И чё? Мне тут стоять? Погоди-ка. Что-то здесь не так. В смысле, все на месте? Ну, вроде все на месте. Можно выходить. Эй, выходи! Ты чё боишься? Ну ты баран в Африке. Бараны, они в Африке бараны. Чё, вот вам загадка. Нет, еще осталось. Ага! Я не знаю, как происходит. Не знаю, с читами и то легче. Старая вещь. Прям такой. Вот колбасу поем. Такой. Кто сожрал мою колбасу? Я голодный. Ну как он заметит? Он же не будет смотреть в холодильник.
Для чего рыба? А, рыбак. Так, ты давай. Не. Все. Какого черта? Почему он вообще не писал? Ты куда? Да зачем ты... Чё? Ты в курсе, что ты меня с текстурой? Почему? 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 Зачем? Как он узнал? Он что, мысли стал? Бас, блин. Подожди, погоди. Так, выйти. А при чем здесь это? Так, я не помню, кто спасал. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Ага. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Ну, конечно же. Так, я знаю, за кого. Я не знаю, за кого я играю. Что там сидишь, Ной? Да не сдох. Тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Эй! Где он А сейчас? хотя ты мне будешь помогать. Он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Черт! Откуда этот шум? Так, куда же? Срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Ну, давай. Что за шум здесь был? Да в смысле? Подпишись на наш канал. Серьезно? Нет. Ну да, ну сколько можно? Нажмите. А что? Это начало? А почему не вспомнить вообще где-то? Там? Тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Черт! Что там случилось? Нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. А я где? Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубку и обожглась. Да в смысле?
года пройдет, я эту игру не пройду. Тише, тише, не бойся. Что помочь? Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? А, черт! Что за шум? Нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. А я где? Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Давайте за Алана попробуем. Schoolboy Runaway легче. Метель 2. Открыть с помощью приложения только сейчас. Меня просто в Schoolboy Runaway или Ray перекинули. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Чтобы вы знали, я не хочу это проходить, но для вас я прохожу. Я хорошо. Что? Не поняла. О, шоколад. Не кормит. Кормили. А что ты хочешь сбежать? Нормальный маньяк. Шоколадом кормит. Все. Общее время. Получается, это 2015 год в игре. А вот когда я спасаю эту Адель, да, ее так зовут, это... Это... То это уже... А какой год говорю? Ну, 2020... 2022. Все, я не могу это пройти.